канун снегопада мы взглядом коснулись друг друга, и робко, не смело, не смея слова уронить, смотрели сквозь день, сквозь друзей, до немого испуга, боясь, не удастся нам это надолго продлить. Казалось, лишь взгляд отвести, и растает навеки твой образ напротив, и мой точно так для тебя. Я помню тогда, у тебя еле вздрогнули веки, и я все боялась моргнуть, шаль свою теребя. Фонтаны страстей шумели, остыли туманы, короткая память всю прозу развеяла в прах. Шутливо звучит в исполнении скрипки с органом, не очень-то шуточно, но изумительный бах.